Всем привет! С вами Артем Ласки. И его сестренка Алена. Мы будем сегодня стучаться. В окно вон той тетеньки и всем прохожим. Вон той. Вот да. Она идет? Нет, не получилось. Внимание. Глухая. 0-0 у всех. Смотрите, какая там пурга ужасная. Пурга сейчас разыграется. Мы в городе Бузулуке. Да, вон там семья, вон моя школа. Артем к бабушке приехал. Да. А вон там, по-моему, общага. Да, это общежитие. Где? Вон живем. там? Вон? Да, вон пятиэтажка, по-моему. Вон, видите, где мы пали? Вот она. Да, там общага. Вот она. Дети еще, ребята. А ты можешь, Артем, провести трансляцию? Это как? Ну, трансляция это вот ведешь прям прямой эфир. Прям нет. туда выкладываешь, когда ведешь. Нет, не могу. Это я один раз пробовала. И ничего не получилось, нифига. А с кем? С кем одном? На планшете. Куда ты нажала? И вела прямой эфир. Надо мной... Я не знала как. Но я вела прямой как-то эфир. Как? Ну не знаю как. Ну да, как? ну невозможно. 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 Никто Всем запутали. Куда? Вы видите, сколько следов уже? Ну куда они? А вдруг тут одни кошки ходили? Ох, смотрите. Прям как из тоботов. Да. Что это? Да. Там вот видите магазин какой-то. А это парикмахерская. Нет, это авто. Почему ее назвали парикмахерская? А что здесь смешно? Херу стригут, потому что хера выделяется. Парикмахер. Хер выделяется корень. Вон там видите собаку? Какая крутая тачка. Да, тоже клевая. А вон там собака бежит. И что она бежит? А я ее знаю, это Алка. Алка. Алла Пугачева. Вон она. Да. Я тоже. А вы хоть раз видели, как собаки букву С Делали. Ты это